Ми живем під собою не чуя страны. Наші речі за десять шагов не слышны. Цей дивовижний поет виявився несподівано для мене, неабияким прозаїком. Самий живучий город України. Стоять каштани в свечках, розово-жолтих лопушках в султанах, молодые дами в контрабандних шелкових жакетах. Погромний липовий пух в нервическом. майском воздухе. Глазастые большие дети. А вот еще одна цитата. В центре Киева огромные дома ковчеги, каких мало и в Москве, и в Ленинграде. А в воротах этих гигантов и вмещающих население Атлантического парохода вывешены грозные предупреждения неплательщикам за воду, какие-то грошовые разметки и раскладки. Ну и еще одна. В Киеве своеобразно понятие об уличной тишине и ночном отдыхе. Клуб от комхоза и пищевкуса. На афише мандат, на балконе военный оркестр. Потом бал. Ночью улица наполняется неистовым карнавальным ревом. С непривычки страшно. Андрей Пучков. Киев. Осипа Мандельштама. Моя книга.